Добрый день, уважаемые жители Илишевского района. Сегодня мы проводим традиционный брифинг, и он посвящен вопросам профилактики и предотвращения распространения новой коронавирусной инфекции. В сегодняшнем брифинге участвует заведующая поликлиникой Верхнеиркиевской центральной районной больницы Альфия Анасовна Ахметова. По информации Республиканского штаба по борьбе с распространением COVID-19, в Башкортостане зафиксировано 39 865 случаев заболевания. Прирост за прошедшие сутки составил 109 случаев. На сегодняшний день в стационарах республики лечение получают 183 человека, из них в тяжелом состоянии 29, подключенных к аппарату ИВЛ 3. На амбулаторном лечении находится 1358 человек с легкой формой заболевания. За сутки выписано 124 пациента, всего за перед пандемией 37 768 человек. За прошедшие сутки зарегистрировано 4 случая смерти от COVID-19. Всего умерших 556. В настоящее время эпидемиологическая ситуация на территории Российской Федерации и Республики Башкортостан остается напряженной в связи с глобальным распространением коронавируса. Учитывая предстоящие масштабные мероприятия, в частности фольклориаду, запланированную проведением на территории республики, перед руководством республики стоит задача по обеспечению эпидемиологического благополучия и безопасности на период его проведения. У лиц старших возрастных групп риск развития серьезных осложнений и смерти в результате заболевания новой коронавирусной инфекцией значительно выше, чем у молодых людей и людей среднего возраста. По разным источникам смертность от коронавирусной инфекции COVID-19 у лиц старше 70 лет и старше достигает 15%, в то время как у людей моложе 45 лет она менее 0,5%. Наиболее эффективной мерой борьбы с распространением новой коронавирусной инфекции COVID-19 является вакцинация населения. Башкирия готовится к третьей волне пандемии. В Москве и Санкт-Петербурге ситуация становится напряженной, да и у нас в Башкирии дополнительно развернули 500 коек на случай обострения эпидемиологической ситуации. Бизнес-сообществу поручили усилить работу по вакцинации. До 1 июля привиться от COVID-19 должны не меньше 60% сотрудников частных фирм. Как сообщил министр торговли Республики Башкортостан Алексей Гусев, массовая вакцинация является наиболее эффективным способом борьбы с коронавирусом. Для представителей бизнеса это особенно актуально, так как возможный локдаун лишит их прибыли. Альфия Анасовна, расскажите, пожалуйста, какая обстановка у нас в районе? По состоянию на 18 июня действительно в Ильичевском районе ситуация также напряженная, мы не исключение. За весь этот период наблюдения выявлено на сегодняшнее число 662 положительных тестов COVID-19. Это всего плюсом 24 случая за неделю. А выздоровление всего 632, это плюс 7 случаев за неделю, что составляет 95,4%. На амбулаторном лечении находится 17 пациентов, стационарное лечение в инфекционных госпиталях получают 10 пациентов. Зарегистрированы 3 случая смерти от COVID-19. С диагнозом новая коронавирусная инфекция, вирус не идентифицирован. На стационарном лечении в инфекционных госпиталях находится 3 пациента. На сегодняшний день с ОРВИ за период с 1 января зарегистрировано 6027 случаев, плюсом это 221 случай за неделю, что на 2285 случаев больше аналогичного периода 2020 года. Доля детского населения составляет 52,5%, это 3165 случаев, а в 2020 году было 61,3%, это 2294 случая. На 4 неделе марта зарегистрировано максимальное количество ОРВИ 370 случаев. По состоянию на 18 июня с пневмонией за период с 1 января зарегистрировано 328 случаев, это плюс 7 за неделю, что в 3,5 раза превышает аналогичный период 2020 года. Если в прошлом году доля детей составляла 32,2%, это 31 случай, то в этом году среди впервые выявленных случаев пневмонии доля детей составляет 9,4%. Скажите, пожалуйста, Альфия Анасовна, сколько на сегодняшний день вакцинированных жителей, хватит ли вакцины всем и нужно ли вакцинироваться переболевшим лицам? Да, вопросы актуальные. На сегодня у нас вакцинировано 3045 человек.
Приоритетом для вакцинации являются лица старше 60 лет, а также лица, у которых имеются хронические заболевания, такие как гипертоническая болезнь, сахарный диабет, ишемическая болезнь сердца. На сегодняшний день всего у нас вакцинировано лица старше 60 лет 1221 человек, что составляет 28,7% от плана. Это довольно-таки низкий показатель по нашей республике. На сегодня у нас есть всего 126 доз вакцины Гамковид-Вак, то есть спутник В. Также ожидается сегодня поступление 190 доз, то есть вакцины всем хватит, они поступают. И вакцина проходит, как вы все уже знаете, в поликлинике, в больнице, во втором А-кабинете. Проводится она в 2 этапа, напоминаю. Второй компонент вводится через 21 день. Поэтому, если вы работаете вдалеке, вахтовым методом, прошу запланировать вакцинацию заранее, чтобы вы смогли получить у нас сразу оба компонента. После вакцинации также советуем беречь себя, носить маски, перчатки. На вакцинацию можно записаться через портал госуслуг. Также можно записаться по телефону 56182. И наличие антител, то есть у переболевших, не является противопоказанием для проведения вакцины. И поэтому приглашаем всех на вакцинацию, даже тех, у кого есть иммуноглобулины. И по всем возникающим вопросам можете обращаться ко мне в 323 кабинет в будние дни с 8 до 5 вечера. И будьте здоровы, вакцинируйтесь. Благодарим вас за внимание. Думаю, все прислушаются советам нашего замечательного врача Альфии Анасовны. Как известно, в это воскресенье, 20 июня, отмечается День медицинского работника. И, пользуясь случаем, поздравляем от имени всех жителей района, всех врачей, медицинских работников. Желаем здоровья, успехов в работе. Вы наши ангелы-хранители. Живите долго и счастливо.